Подписывал контракт, ничего не боялся. Как приехал сюда, может, чего-то там боялся. Но я понимал, что тут ну, тут тебя не убьют, тут все свои, и тут одна семья. Думал, с Нового года, как 18, исполнилось подписать контракт, пойти и защищать Украину. Друзья защищают, я думаю, тоже надо защищать. Ну, мы же одно целое. Друзья, семья. Решил пойти в свой э, РТЦК. Э, хотел на обычный контракт пойти на три года. Они мне перезвонили через день посоветовали 95-ю. Позвонил мне представитель бригады 95-й и говорит, что у них есть возможность меня принять и даже сопроводить с Одессой сюда, во второй группе центр в Житомир. Я согласился, через 7 дней пришло официальное подписание контракта, подписал контракт и уехал сюда на БЗРП. До этого не имел Невозможности, ни даже желания не имел пострелять с какого-то оружия. И когда начал стрелять, нравится стрелять. Вообще, особенно будет стрелять по врагам, мне кажется, вообще еще лучше. Если вы хотите сюда приеднаться, то пишите в другой рекрутинный центр. Мы всегда рады будем вас побачить в наших рядах.